того, что вот у нас... Я я сказать, что экономика обвозилась в 8-9 году до 15%. 15 значит, сократились реальные доходы бюджета. А расходы бюджета остались те же самые. Мы же никому зарплату не уменьшили. Не компания, сходу. Я же вам, вам рассказываю общую кубинал. общую а ситуацию. Из-за а да? да? вот. Поэтому, значит, давайте вот так пойдем. Все эти позиции мы согласуем. А потом будем принимать решение. Если мы сможем, предположим, президент подписывает кодекс и одновременно с нашими общими предложениями засылает в Верховную Раду, Верховная Рада тут же голосует, он тут же подписывает, и кодекс вступает в силу одновременно с нашими с вами замечаниями. Это один вариант. Да? Он что нам даст? Он даст нам возможность быстро сделать бюджет. Верховной Раде, я так понимаю. Или у, же, нас приниматься будет сразу, у нас будет, как, как мы договоримся с вами. Вы слышали, президент сказал, а, да. все полномочия у нас с вами есть. Да. А я лидер большинства Верховных. Как мы с вами Может, договоримся, поняли, да. так оно и проголосуется. Так, да. значит, мы голосуем в Верховной Раде. Изменения к этому кодексу. И он вступает в силу одновременно с этими изменениями. Это один вариант. Второй вариант, предположим, президент его витирует. И сразу же мы засылаем наши предложения в Верховную Раду. Они снова голосуются уже в составе нового правительства и вступают в силу. Второй вариант. Это, это, второй вариант. Только второй вариант. Вот смотрите. Да. Второй вариант, второй, а вы пообсуждаете. Давай, мы... Николай Янович, мы уже обсуждали э, вот. столько и поправок столько вот, было. Я, поверьте. Я, поверьте. Я хочу вам вот такие аргументы привести. Второй вариант. Реализу... может быть реализован не раньше примерно 20 декабря мы по мы вы это подождите а как бюджет мы вам поможем лучше это... мы примем можем такой поможем. документ да. он пять лет был в конституции мы для бизнеса да. можем... бизнес. да. да. почему? Почему? почему нам нужен с вами бюджет как Понятно. можно быстрее потому что после того как будет принят государственный бюджет нужно принять все понимаем. местные бюджеты да. а у нас громадное количество строить с капитальных вложений. Если мы не принимаем вовремя бюджет, все не замораживается. Нам это надо с вами. Николай, У нас Николай. евро 12. Николай, Николай. Мы за евро и за все. Евро но мы за, евро, за то... Да. Ситуация такая. Мы не против налогов. Подождите секунду. Николай мы не против налогов. То, что вы сейчас рассказывали, это все касается очень крупного бизнеса. Но Есть малый и средний бизнес. Малый бизнес это постоянные, гарантированные поступления в бюджет. Хорошо сейчас 200 гривен. Давайте поднимем. 600. Нет, двести, подождите, сейчас не двести. Нет, 200, 200 сейчас. Пенсионные. Нет, плюс подождите, 50. подождите. А, про... да, и плюс пенсионные. Подождите про пенсионные. Я говорю про налоги. М -м -м -м. То есть 200 гривен сейчас. Мы можем поднять это до 600. Не нужно тратить деньги бюджета на администрирование. Да. Мы постоянно получаем. Ведь весь вопрос в этом налоговом кодексе не то, что люди не хотят платить налоги, а те права, которые неравные права. неравные права, которые даются налоговым. Кассовые аппараты вообще нам не нужны. Нужно тратить излишние деньги на администрирование. И Коррупция и поднимется очень сильно. Я очень вы здорово сомневался насчет кассовых а аппаратов, когда мне предлагали а вот этот это вот вариант. Это вот рассмотреть. Вот мне сказали таким образом наши специалисты, что государство ну, может взять на себя а и полностью ну, обеспечить. нам не надо такое. Это неправильный шаг. Это это надо, конечно, надо по видам власти, да. Давайте. пройдем по всем видам деятельности, которые работают да. на упрощенной Хорошо. системе и посмотрим. исходя из здравого Может быть, кого-то и выйдет. Конечно. Да? но он, а, да, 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 же, да, да, можно, да, не надо. Можно проект взять. Готовый проект Можно вывести. Вот тот, который сейчас пошел. Да, так, сейчас. да, тот, который сейчас вот на сайте опубликован. Да. У меня на сайте. Оксана, принеси один проект, пусть тут на сайте. Да, и мы будем его все обговаривать. За те 12 років, поки спрощена система, податківці стали Партнерами бізнесу. А чому? Бо у них такі повноваження, що вони не можуть перейти цю межу е, свого особистого бажання. І тому зараз, якщо податківцям розв'яжуть руки, і вони чи кожен день, чи декілька разів на тиждень будуть приходити, і від, і від, їх, від кожного податківця буде залежати, працюватиме підприємець чи ні, корупція в рази просто підніметься. Ми хочемо... А по направлению, а по направлению. Четыре раза в год и общая длительность проверки 120 дней. Вот если по счету. Это касается наверняка крупных... Нет, нет, нет. нет, Принят, нет. Тоже нет. Мы можем, мы можем. Мы можем, фактически. Не может быть. Ну, на кого может, ну да. может, мы кого я обучу? Мы не можем, мы не можем. Мы же... Хорошо, еще раз повторяю. Выписываем, выписываем. Так? Так. Слушайте, я з я вами здесь вважаю, да. що такого не може да. бути. Ми направимо, все. Многі вещи я не читав, звісно, тому що ну, при ну, той. І юридичні були на єдиному, платили офіційно 10%. Це так, чи 6, чи 10%, це так добре. Ніякої корупції, все зрозуміло. Зараз їх перед фактом ставлять, як люди, які працювали, ну, підприємства. Зразу перейти на загальне підстави. І чому? Як це так зручно, це не треба ні ховати прибутки, нічого. Прийшло тисячу гривень, сто гривень уплатив, і ти спиш спокійно. І податківість до тебе не ходить, лишній раз тебе не перевіряють. Ну, так, що В основному ви здесь, я так розумію, представляєте упрощену систему. К нам вже присоединилися федератори роботодателя написали да. уявлення. Ну, знаєте що, по-крупному... Федер... Вот по покругуємо. Вот такую посетили что якобы, значит, мы хотим поддержать большой бизнес и уничтожить новый. Это абсолютно неправда, абсолютно неправда. В большом бизнесе мы тоже выделили ряд моментов, против которых против. Какие, например? Мы возмещаем из бюджета ароматные деньги экспортерам металлов, экспортерам зерна, и еще там целый ряд НТС. Мы отдаем экспортерам например, зерна 10 миллиардов гривен больше. Это громадные деньги такие перчатки. Смотрите, они покупают на нашем рынке зерно по 120 долларов, продают на внешних рынках через целый ряд фирм, посредников и офшорных, да, на международном рынке 300 долларов за тонну. Это сколько? 180 долларов на каждой тонне. А мы экспортируем 12 миллионов тонн. Да плюс еще получает НДС. Громадные деньги. Они нам что, будут аплодировать? Нет, они не аплодируют. Теперь экспортеры металлург. Сколько а надо подсчитать, сколько выгодно. вот мы и считаем. Нам с вами выгодно экспортировать сырой материал? Нет. Зерно? Нет. Нам лучше уходе, делать, макаронные изделия, я вот не Это вопросы, которые правительство может своими решениями решить. Николай Янович, еще вопрос, который возник.